И начинаем, наверное, с самой громкой новости последних дней, с расстрела в американском штате Пенсильвания. Там, в городе Питтсбурге, человек, мужчина, белый мужчина, 46-летний, вошел в синагогу и открыл огонь по собравшимся на субботнюю службу. 11 человек погибло, как минимум шестеро сейчас находятся в больнице с ранениями различной степени тяжести. Вот сейчас был на фото на экране подозреваемый в совершении этого преступления Роберт Бауэрс, его зовут. Я говорю подозреваемый по той простой причине, что назвать человека виновным, даже если все понимают, что это именно он стоял за этим чудовищным преступлением, может только суд. А вот, собственно, сейчас к суду уже идет все дело, уже первые показания Бауэрс давал перед судьями. Есть заявления и от прокуроров, так и генеральный прокурор, и прокурор Питтсбурга сообщили, что будут добиваться смертной казни для Роберта Бауэрса, если, вернее, наверное, даже здесь речь идет о том, когда будет признана его вина в массовом убийстве. В убийстве 11 прихожан синагоги в Питтсбурге. Питтсбург и вообще, в принципе, Пенсильвания достаточно, скажем так, это и штат, и город с достаточно большим заметным еврейским населением. Там много синагог, и вот в одну из этих синагог как раз пришел Бауэрс для того, чтобы открыть огонь. По имеющейся информации, он заявил о том, что, вот придя в синагогу, заявил о том, что все евреи должны умереть, и только после этого открыл огонь по безоружным людям, среди которых были женщины, старики и дети. Он был ранен, он вступил в перестрелку с силами полиции, он был ранен, и только после того, как получил множественные пулевые ранения, сдался силовикам. Тут, наверное, в первую очередь стоит отметить, что Бауэрс далеко вот не единственный такой американец, который разделяет какие-то вот человеконенавистнические идеи, который поддерживает и распространяет, более того, распространял, по крайней мере, до того, как попал в руки полиции, в руки спецслужб, разного рода призывы к убийствам, призывы к изгнанию из страны тех, кого он считает неугодными и так далее. Таких группировок сейчас в Соединенных Штатах действует несколько сотен. Это как большие группировки, такие как, например, Ку-клукс-клан, так и мелкие, в которых часто там от нескольких членов до нескольких десятков членов. Но, тем не менее, многие и очень многие американцы вовлечены в эту сеть ненависти. Давайте сюжет посмотрим об этой сети и пойдем дальше. Термин «hate groups» – группы ненависти – используется в Соединенных Штатах Америки для обозначения объединений людей, созданных на основе религиозной, расовой или национальной нетерпимости. Официальные органы власти США не публикуют списков таких групп. Однако в стране действует несколько независимых институтов, ведущих учет неонацистских, расистских и ксенофобских группировок. На сегодняшний день, если верить данным исследований этих институтов, в Соединенных Штатах активны более 950 объединений, относящихся к группам ненависти. Среди них есть группировки, причисляемые к так называемым движениям черных националистов, например, флоридская новая партия «Черных пантер» во имя самозащиты. Однако подавляющее большинство хейт-группс – это объединение белых националистов, антисемитов, исламофобов и расистов. Наиболее известным из расистских объединений вот уже более 1,5 столетий остается Ку-клукс-клан. Созданный вскоре после гражданской войны в США, проигравшими южанами-сторонниками рабства и некогда насчитывавший в своих рядах тысячи активных членов, ныне Ку-клукс-клан – это несколько десятков часто никак не связанных друг с другом небольших ячеек, разбросанных по разным штатам. Благодаря тяге клановцев к театральным действиям вроде сожжения крестов и ношения белых капюшонов, Ку-клукс-клан многими в Америке воспринимается как безобидная, едва ли не карикатурная организация.
Однако на счету членов организации немало убийств, избиений и терактов. Одним из последних доказанных преступлений клана считается сожжение афроамериканской церкви в Южной Каролине в 1995 году. Вместе с тем, у независимых наблюдателей есть основания полагать, что Ку-Клукс-клан причастен и к другим противоправным действиям, включая нападения на синагоги, мечети и молельные дома чернокожих христиан. Не уступают Ку-Клукс-клану в популярности, а часто и действуют с ним заодно организации скинхедов, расистов и неонацистов. Пользуясь гарантирующей свободой слова первой поправкой к Конституции США, представители этих групп проводят собрания под флагами со свастикой и распространяют воззвания к очищению Америки от всего нехристианского, небелого населения. Присутствуют представители групп ненависти или сочувствующие им и в легальной американской политике. Для обозначения такого рода людей в оборот даже введен особый термин – альтернативные правые. К ним относят, например, советника президента Трампа Стивена Миллера, автора политики разделений семей мигрантов, и уже бывшего советника президента по национальной безопасности Майкла Флина, отметившегося исламофобскими высказываниями и связями с российскими дипломатами в Вашингтоне. То, что эти люди достаточно маргинальные, на то, что большинство американцев, да и вообще, наверное, думающих людей прекрасно понимают, с кем они имеют дело. И тем не менее, представители такого рода хейт-групп достаточно многочисленны и проникли, скажем так, в самые разные сферы общества. Они есть как среди бедняков, так и среди достаточно богатых людей, в том числе еще и, вон, как мы сейчас увидели в сюжете, в политикуме. Мне в свое время довелось общаться с несколькими представителями этих самых хейт-групп. Так я разговаривал с Великим Циклопом. Это у них такие есть наименования. Одно из лож Ку-Клукс-клана. Там есть циклопы, драконы, великаны, гидры и тому подобное. Так вот, Великий Циклоп – это один из верховных лидеров одного из штатов. Он был мужчина уже в таком преклонном возрасте, ему было под 80 или даже за 80. При этом он был очень и очень преуспевающим бизнесменом, у него достаточно большие были накопления, и он все равно при этом считал, что мог бы добиться большего, если бы не евреи, если бы не католики, если бы не мусульмане. И вот он рассказывал о том, какой он видит несчастную Америку, вот буквально изнывающую под гнетом приезжих и тому подобное. То есть, причем я пытался с ним объяснял, что, собственно, он-то, собственно, и сам потомок приезжих, и когда-то его предки, белые протестанты, были такими же чужаками, какими он видит, там, например, мигрантов из Африки, из Азии или из Латинской Америки. Ну вот по праву сильного, объясняли ребята из Ку-Клукс-клана, они заняли эту землю, и вот по праву сильных, по идее, как они предполагают себе, должны изгнать теперь всех остальных оттуда. Еще раз повторюсь, к счастью для всех, для думающих людей, эти люди в меньшинстве, но это меньшинство активно, пользуясь вот той самой первой поправкой Конституции, которая запрещает цензуру в любой ее форме. Они очень активны, издают и свои журналы, и свои газеты. Было несколько радиостанций до недавнего времени, на которых работали представители, в том числе Ку-Клукс-клана или разного рода неонацистских группировок. Сейчас потихонечку все это уходит в интернет, потому что это и дешевле, и проще, и охват куда больше. Вот с интернет-ненавистью, с распространением такого рода идей пытаются бороться, например, руководство Фейсбука постоянно блокирует то посты, то вот самих пользователей, которые такого рода посты пишут, публикуют и так далее. Но появляются все время альтернативные площадки. И вот этот самый Роберт Бауэрс, который подозревается в расстреле посетителей синагоги в Питтсбурге, как раз был активным пользователем одной из такой альтернативных платформ. Она называется Gab. По сравнению с Facebook, Twitter или другими такими мощными площадками, она, по большому счету, такая совсем уж мелкая. Там порядка 80 тысяч пользователей, но при этом Gab позиционирует себя как площадка, на которой нет вообще никакой цензуры. Они как раз позиционировали себя и продолжают так позиционировать, как та самая площадка, которая строго следует духу американской конституции, разрешает пользователям писать
писать все, что угодно, не будет блокировать никакие посты, никакие мысли, никакие видео и фото. И вот как раз Бауэрс был очень активным пользователем этой сети, постоянно писал всякие разные сообщения как он даже не использовал слово, например, мигранты, он использовал другие, часто оскорбительные термины для обозначения, например, мигрантов, которые приезжают сейчас из Мексики, из других стран Латинской Америки в США, например, не белое и не христианское население Америки он называл то вторгающимися, то чужаками и так далее. Ну, то есть теми терминами, которые, например, в английском языке достаточно оскорбительны. Кроме того, он время от времени публиковал фотографии своего арсенала оружия и рассказывал о том, что при помощи этого арсенала будет отстаивать сейчас какие-то, значит, свои ценности, какую-то свою идеологию и так далее. А вот за несколько минут до того, как отправиться в синагогу в Питтсбурге, он разместил еще одно сообщение. Это последнее сообщение, которое было. Он сказал, что собирается идти защищать какие-то свои идеи и призвал своих сторонников настроить свою оптику. В общем, достаточно двусмысленное заявление. С одной стороны, можно его расценить как вот настроить оптику, то есть пристальней присмотреться к тому, что он будет делать или к тому, что он намерен делать. А с другой стороны, это можно расценить еще как и призыв смотреть в прицел. Но вот сейчас его страница в сети заблокирована, несмотря на то, что вот Гэб как бы рассказывал о том, что не будет никого блокировать. Активно сотрудничают со следствием как раз представители этой социальной сети. Уже было заявлено о том, что предоставят всю имеющуюся информацию и ФБР, и полиции, и прокуратуре и так далее. Ну вот на самом деле пока не очень понятна дальнейшая судьба этой платформы, потому что система PayPal, через которую переводят деньги, через которую, вероятно, получают поддержку самые разные hate groups, вот эти группы ненависти в США, уже заявили о том, что перестают работать с соцсетью Gap. Они лишают возможности получать теперь переводы денежные пользователи этой сети без разбора, являются ли эти пользователи какими-то сторонниками нацистской или ксенофобской идеологии или не являются. Просто вот для всех теперь закрыта возможность переводить и получать деньги через PayPal. Но есть еще, например, другие способы. Вот биткоин, и в течение последних нескольких лет биткоин становится все более и более популярен у того же Ку-клукс-клана, у тех же нацистских группировок. Они действительно получают финансирование от своих сторонников, причем это финансирование анонимное. То есть даже в случае, если произойдет какой-то теракт, в случае, если произойдет какое-то очередное кровавое преступление, будет тяжело, если вообще возможно, отследить, кто оказывал финансовую поддержку тем или иным террористам. Кто им переводил деньги, откуда переводил деньги. И более того, знал ли тот человек, который переводит деньги, что они пойдут там не на печать каких-то очередных дурацких листовок, там не на пошив этих капюшонов или там сожжение крестов, а, например, на покупку оружия, взрывчатки и так далее. Ну и вот прежде чем закончить с этой темой, я подчеркну, и это, наверное, очень важно понимать, что в американских тюрьмах сейчас по обвинению в терроризме, по обвинению вот в этом тягчайшем преступлении содержится куда больше белых христиан, людей, которые позиционируют себя как белые христиане, чем представителей, например, мусульманского религиозного меньшинства Соединенных Штатов Америки. То есть у американского терроризма лицо белого протестанта обычно мужское, обычно достаточно молодое, ну вот по крайней мере до 50 лет. Вот этот вот самый Бауэрс, подозреваемый, ему 46 лет. Мы